Хоч інфоксводоканал спростував чутки про те, що насосна станція в Біляївці захоплена зеленими чоловічками. Все ж багато одеситів піддалися загальній паніці. І до вечора мешканці нашого міста пережили багато неприємних годин. Одесити почали масово набирати воду у всі можливі посудини, а це в свою чергу призвело до зниження тиску у водопровідній мережі. Панічні настрої дійсно призвели до того, що мешканці верхніх поверхів на собі відчули, як воно буває без води. Да, я слышала, мне очень многие звонили, но я так поняла, что это просто были какие-то очередные сплетни. Слава Богу, вода была, есть и будет, я так думаю. Надо рассчитывать на лучшее. И ванную заполнила, и, и все кастрюли, и ведра, все, что было, заполнила. И жалко сейчас спускать ее, и, и, и мешает. Это же не то, что такие просторные квартиры, что все можно держать. Нашли за что больное зацепить, что как во время войны было же, Одессу отключили от, от воды, Беляевку уже заняли, Да, были немцы. это серьезное дело, конечно, да? И воду отключить, воду отключить или не навредить. От Специально собрали отряд, отправили Беляевку, там отбили эту водокачку на минутку. Пустили воду буквально на час-два, пустили воду. Просто почему-то упала на напряжение, на напор воды, и тут сразу, а, все, значит, отключили. Давай набирать в воды. Я так думаю, потому что это просто запаниковали люди. Мы уже теперь не знаем, к чему это верить и к, к чему бояться. Пани. Конечно, это страшно, если воды не будет. Это очень страшно, конечно. Без воды на пятом, на пятом этаже. Ну и вообще, это вот и дети. Ну как без воды можно быть? Я набрала воды. На всякий случай. Вот и все. Да, да что-то потом же передали, что ну, не будет. Не перекрыли была. воду, ничего. Это просто какая-то ошибка была. То есть, э, панику среди да, да, да. да, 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 думаю, да -то панику. А потом э, сказали, что да, все просто все ошибка была. И все ну, да, да. все будет нормально. А сейчас всю ночь нормально, и утром нормально, и сейчас нормально вода. Так что мы очень рады за это. А то, что попри всі нагаразди, не, не втрачают бадьорості духу и верят в то, что в родном месте и среди населения невдовзі все будет гаразд.